Слышишь? А я не включил запись. Да. Доедаем. 2 ложки осталось, 2 ложки. Самое главное, мы не сняли, да. Буль-буль-буль-буль. Да. Бабушка уже в каше. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Все в каше. Баба в каше, Глеба в каше. Да. И что мы? Все, последняя ложка. Все. Мяу. Мяу. Водички попей, зайчик, водички. Мяу. Ой, какие мы, ой. А водички попить. Это же уже Водички попей. Попей водички. Да. Все, уже поели, покушали мы уже. Ой, как трудно допить водичку, да? Ой, как трудно доесть. Глеба, ну что ж ты так вот? Как трудно докушать. Все. Да, все. Это был я. Молодец. Смотри, тарелка пустая, и вода, и каша, все у нас сразу, да? Все, зайчик, все. Докушал. Все, молодец. Да, будем стирать, это я согласна. Сейчас постираем, сейчас помоем.